If you ask 6 brand consultants what is a brand, you'll get 7 definitions. Спросите 6 консультантов по брендингу, что такое бренд. Получите 7 определений. В каком-то смысле не важно, что такое бренд. Гораздо важнее то, что вы под этим подразумеваете, и что вы хотите от бренда для своей компании. Для меня это очень просто. Бренд — это выбор. Почему я должен выбирать вас или его, как клиент, как сотрудник, поскольку Дункан сказал, что бренд — это еще и для сотрудников. И как инвестор. Почему я должен выбирать вас? В каком-то смысле мало что произошло в мире брендинга за последние 200 лет. Первая торговая марка принадлежала пивоваренной компании Bass. Вот этот красный треугольник. Это 1780-е годы. Идея была в том, что люди видели этот треугольник и понимали, да, это качество. Доверие, как раз то, о чем говорил Дункан. И причина в том, что вода в то время в Лондоне была очень плохой. Так зачем пить воду, когда можно пить пиво? Даже страна — это тоже бренд. Но слово так часто произносится, что люди уже забыли, что это бренд. Вообще, я считаю, что большинство исполнительных директоров, с которыми я разговаривал, при произнесении слова «бренд», думают о Кока-Коле. Они считают, что нужно делать рекламу, или нужен новый логотип, или новая упаковка, будь то на веб-сайте, или же физически, типа Кока-Колы. Имидж, опять-таки. Поскольку, понятно, Coca-Cola — самый дорогой бренд в мире. Самое интересное то, что многие компании с тех пор адаптировали методы продажи Coca-Cola шипучки для продажи других продуктов и услуг. А вот вам 3 рекламы, которые показывались в Европе в прошлом году. Они из разных компаний. Идея в том, что если убрать логотип и название, то не поймешь, от кого они. Ничего оригинального. Тем не менее, каждая из этих компаний потратила десятки миллионов долларов для того, чтобы попытаться создать имидж, стать другой. Но, по сути, использовали одну и ту же идею. Это фотографии Нью-Йорка, взятые, наверное, из «Пятого элемента» или откуда-то еще. Люк Бессон, по-моему, его снял. Попробуйте, определите разницу. Так вот, мало кто помнит, что IBM потратила, по-моему, 60 миллионов долларов для того, чтобы показать, насколько она отличается от других IBM-подобных компаний. Ничего не сработало. Вот посмотрите на график справа. На нем показано IBM Consulting, это подразделение IBM. Продажи, как вы видите, выросли после выхода рекламы. Но это потому, что они купили PricewaterhouseCoopers. Ну а после этого ничего не произошло. Одним словом, для каких-то компаний реклама работает, для каких-то не работает совсем. Вот есть 2 цитаты, которые иллюстрируют мою точку зрения. Первый — Джефф Безос, Amazon. Он говорит о том, что бренды создаются тем, что вы делаете, а не тем, что вы говорите. Очевидный вопрос любому маркетинговому директору. Почему мы так много тратим на рекламу? Я помню, как исполнительный директор одного из моих клиентов повернулся к своему маркетинговому директору и спросил его: «Давайте поговорим с вами после заседания. Интересно, чем вы занимались последние 10 лет?» Еще одна цитата — это бывший мой коллега Док Хэмилтон. Он говорит о том, что бренды очень демократичны, им нельзя приказывать, что делать. Так зачем покупать? А вот примеры компаний, которые правильно этим воспользовались. Apple — любимый пример любого консультанта. Перед выходом продукта iPhone, мобильный оператор Singular настолько была уверена в продукте, что подписала контракт, еще не видя продукта. Одним словом, Apple построил бренд вокруг продукта. Starbucks — кофе ужасный, но при этом каждый консультант использует Starbucks в качестве уникального опыта. Я считаю, что опыт отвратительный, но они очень успешны. И то же самое происходит повсюду. McKinsey, их бренд — это люди, а вот их сайт по найму персонала. Написано: «Присоединяйтесь к наиболее влиятельной сети лидеров в мире». Звучит потрясающе, не так ли? Одним словом, в большинстве стран McKinsey очень избирательна в выборе своих будущих партнеров, поскольку она такая привлекательная. Southwest Airlines — еще один очень интересный пример. Качество сервиса, GE — это качество менеджмента и так далее. Смысл всех этих примеров, которые все из Америки, заключается в том, что разные компании построили свои бренды по-разному. И суть в том, что для вас должно что-то работать. Вы должны чем-то отличаться. И не только отличаться, но и выполнять обещания. Это значит, что каждый человек должен верить в это. Тогда вас заметят. А не так, что вы говорите людям что-то, они верят, а потом вы выделитесь. Так не бывает. Для начала нужно что-то из себя представлять. А вот очень 2 таких сложных графика, которые на самом деле отражают очень простую идею. Мы провели 2 исследования с Goldman Sachs о том, как люди выбирают телефоны сотовые.
и мобильных операторов в мире. И конкретно мы смотрели на США, Британию, Индию, Китай. Видно, что в Индии все еще возможно отличить один бренд от другого, дифференцировать бренды по функциональности. В Америке же цены уже не работают, функционал тоже. Единственный способ создать мощный бренд на рынке сотовых телефонов — это создать эмоциональную связь. Очевидно, что разница гораздо меньше, чем в Индии. Так вот, то, что работает для сотовых телефонов, не обязательно работает для вашего бизнеса. Поэтому мы говорим о том, что задача создать, конечно же, бренд, который нужен, но это по минимуму. В идеале нужно, чтобы люди улыбались. Желательно, чтобы люди хотели ваш бренд. И если вы создаете по-настоящему эмоциональную связь, то будете зарабатывать деньги. Если бы я был вашим консультантом по бренду, я бы сказал: во-первых, учитесь на уроках прошлого, не только на уроках Запада, а Индии, например. Индия создала мировые IT-бренды за какие-то пару лет. Как использовать эти уроки прошлого для того, чтобы ускорить развитие России и избежать ошибок, которые сделали на Западе и на других развивающихся рынках? Поэтому первое — это уроки. Второе — это идентичность или фирменный стиль. Я считаю, что в России брендинг все еще находится в зачаточном состоянии. Под брендингом здесь понимают корпоративный стиль. Сделать так, чтобы мы хорошо выглядели. Соответственно, роль бренда в том, чтобы вас заметили или повысили к вам доверие, особенно перед выходом на IPO. Это работает сейчас, но, возможно, не будет работать через пару лет, а может быть через пару месяцев, после чего эта репутация к вам прилипнет. Поскольку за брендом должна стоять хорошая история. В настоящее время на Западе наблюдается большой спрос на российские IPO, но это замедлится. И когда это произойдет, инвесторы предпочтут бренды с хорошей историей, накажут те, кому нечего сказать, как Rover, например, Volvo, ну и многие другие. И этого недостаточно, поскольку, конечно, сотрудники должны верить в эту историю, но еще важнее, четвертый пункт — это выбор. Не стоит использовать бренд как корпоративную губную помаду, а именно этим занимаются очень многие компании на Западе, к сожалению. Я очень рекомендую вам использовать бренд как инструмент роста бизнеса. А рост означает выбор. Почему я должен выбирать вас как клиент, как сотрудник и, что еще важнее, как инвестор? Как ваш бренд определяет выбор, а не то, как эта губная помада помогает вам лучше выглядеть, поскольку пятый пункт: если бренд влияет на выбор, то акцент должен быть на то, что вы делаете, а не то, что говорите. Кому какая разница, что вы говорите или как вы выглядите? Этим гораздо сложнее управлять, поскольку маркетинг, где люди помогают вам хорошо говорить или хорошо выглядеть, очень мало влияет на остальной бизнес. Маркетологи делают обещания, которые компании потом не обязательно выполняют. Это потребует нового мышления, новых навыков. Я думаю, что всегда в плане брендинга необходимо думать о иностранных конкурентах. Возможно, в настоящее время угроза со стороны иностранных конкурентов в вашей отрасли низка в связи с регулированием, или патриотизмом, или протекционизмом, или с чем-то еще. Но если вы создадите, я не только говорю о логотипе, вообще, если вы создадите бренд, который смог бы конкурировать с лучшими, сильнейшими иностранными брендами, то когда они придут, вы добьетесь успеха. В противном случае вас сидят на обед. И седьмой мой пункт, уже практически последний, это стереотипы. Стереотипы — большая проблема для этой страны. И, может быть, здесь стоит поспособствовать правительству, поскольку есть примеры той же Испании или Кореи и Японии, особенно Японии, где правительство очень активно работало с бизнесменами, с деловым сообществом, чтобы изменить восприятие как страны, так и компаний. Да, но если будет это делать это лучше, чем американцы. Поскольку, опять-таки, самое главное то, что ты делаешь, а не что говоришь. Если ты говоришь одно, делаешь другое, то какая разница? Люди все равно не поверят. Я думаю, что причина, по которой столько иностранцев приезжают в Россию, заключается в том, что мы видим потрясающие возможности, которые лежат перед этой страной и перед всеми вами на этом рынке. Но самая большая возможность здесь — создать бренды, которые бы были одними из лучших в мире, и в свою очередь изменили бы имидж России в лучшую сторону, за границей, изменили бы стереотипы этой страны. И я думаю, что, учитывая патриотизм, получается такая большая задача, поскольку большинство исследований показывают, что россияне гораздо более патриотичны, чем многие другие страны, возможно, за исключением турков. И вопрос вам: возможно ли здесь построить бренды мирового класса, которые бы изменили имидж России в лучшую сторону? Является ли это вашей обязанностью? Я думаю, что это ваша обязанность. И я желаю в этом вам всяческих успехов. Большое спасибо. До свидания.